Здравствуйте, дорогие друзья! Добрый день, коллеги! Меня зовут Антон Храпицкий, я генеральный директор компании «Сагата». И тема моего сегодняшнего доклада – это правильный микроклимат в птичнике, основа здорового поголовья. Мало кто задумывается о том, что большинство болезней у птицы возникает из-за неправильного микроклимата. И лучше предотвратить болезни, чем потом их лечить. Мы посетили много фабрик Узбекистана, где увидели одни и те же последствия плохого микроклимата. Много пыли, в птичнике слишком жарко, высокая влажность и мокрая подстилка, высокое содержание аммиака и углекислого газа, малые привесы, большой падеж птицы. Давайте по порядку рассмотрим эти проблемы и пути их решения. Первая проблема. Смотрите на слайд. В птичнике много пыли. В таких условиях здоровая птица вырасти не может. Пыль является отличным переносчиком вирусов и бактерий. Частицы пыли засоряют дыхательные пути и легкие, вызывают бронхит и другие респираторные заболевания. Следующий пример – птичник с клеточной батареей. Нет движения воздуха. Пыль оседает и накапливается на стенах и оборудовании. Столько же пыли накапливается в дыхательных путях птицы и персонала, что неизбежно вызывает заболевания дыхательной системы. Важно понимать, удалять пыль из птичника – это задача вентиляции. При правильной вентиляции нет мертвых зон. Пыль не оседает на стенках и удаляется из птичника. Поголовье вырастает однородное, снижается риск возникновения бронхита и других респираторных заболеваний. На фотопроект, где мы установили вентиляцию и климат-контроль, обратите внимание на стены и на клетку. Никакой пыли нет. Далее. Запомните, нету волшебной таблетки от всех болезней. И пока мы не устраним причину болезни, мы не избавимся от появления этой проблемы. Создав правильный микроклимат в птичнике, мы предотвращаем появление болезни и снижаем риски ее развития. Следующая проблема – тепловой стресс. Жарко, вентиляция не справляется, дешевые вентиляторы не дают нужный воздухообмен и скорость движения воздуха. В жару туннельная вентиляция должна создавать скорость движения воздуха не менее 2,5 метров в секунду на взрослой птице. Но посмотрите на фото. Некачественные вентиляторы при максимально включенной вентиляции создают скорость движения воздуха всего 1,1 метр в секунду. Это в 2,5 раза меньше необходимой нормы. Если ветровой поток будет недостаточным, он не сможет отводить тепло от птицы, что приведет к тепловому стрессу и падежу. Такие же проблемы и при клеточном содержании птицы. Когда нет нужной скорости движения воздуха, температура в начале, в середине и в конце птичника существенно отличается, вследствие чего птица испытывает тепловой стресс. Далее, асфиксия. Болезнь, которая возникает из-за кислородного голодания у птицы. Важно понимать, асфиксию нельзя вылечить, и ее можно только предотвратить. Из-за чего возникает кислородное голодание у птицы? Во-первых, отсутствует баланс притока и вытяжки. Неправильно рассчитан воздухообмен. Дешевые вентиляторы не соответствуют заявленным характеристикам и имеют низкую производительность. В подтверждение моих слов я хочу показать вам пример из нашей практики на эту тему. Внимание на экран. Всем привет! Мы находимся в Московской области. Заказчик решил сэкономить и установил вентиляторы производства. Но потом об этом пожалел. Эти вентиляторы не соответствуют заявленным характеристикам. С ними невозможно настроить разрежение в птичнике. Их мощности не хватает даже на то, чтобы открыть собственные створки. Чтобы хоть как-то исправить ситуацию, заказчик подал
благополучно установил вентиляторы компании «Саграда». В будущем заказчик демонтирует вентиляторы производства и установит все вентиляторы компании «Саграда». А выводы делайте сами. На сегодняшний день мы уже заменили все вентиляторы на этой птицефабрике, но лучше сразу избегать двойных растрат. Друзья, поймите, это не реклама вентиляторов «Саграда», ни в коем разе. Это наглядный пример разницы между оборудованием различных производителей. Итак, еще раз. Чем лучше микроклимат в птичнике, тем выше сохранность вашей птицы. Далее, давайте обсудим болезнь, которая вызывает мокрая подстилка. Возникает она, опять же, из-за неправильного воздухообмена в птичнике. Самое очевидное последствие – это болезни лап и такое заболевание, как пододерматит. Птица испытывает сильнейшую боль при ходьбе, поэтому проводит почти все время сидя, соответственно, не ест и не набирает вес. От долгого контакта с мокрой подстилкой у нее развиваются намины на грудке и заплюсневых суставах. Поврежденные части непригодны для переработки и продажи. При мокрой подстилке в птичнике резко возрастает образование аммиака. Большое содержание аммиака – это один из факторов, который повышает риск вирусных заболеваний у птицы, таких как птичий грипп, болезнь Гамбара и другие. Как это происходит? Аммиак повреждает защитный ресничатый эпителий дыхательной системы, природный барьер. Повредить этот барьер значит открыть ворота инфекции. Иммунитет птицы снижается, риск заражения резко возрастает. Далее, кокцидиоз. Как только в птичнике становится тепло и влажно, концентрация паразитов кокцидий в подстилке нарастает. Птица заражается кокцидиозом. Во влажной среде количество кокцидий в помете растет лавинообразно. За 2-3 дня влажной подстилки вы получите огромные проблемы с привесом, конверсией и сохранностью птицы. Теперь давайте разберемся, откуда же появляется мокрая подстилка. Обратимся к фактам. 80% выпитой птицы воды выделяется обратно с пометом и попадает в подстилку. Если бы всю эту воду можно было оставить в птичнике, то ее уровень составил не 10 сантиметров. Теперь вопрос. А как убрать эту воду? Запомните, только слаженная работа вентиляции и обогрева позволяет удалить избыток влаги и высушить подстилку равномерно по всей площади птичника. Теперь внимание на экран. Я хочу показать вам видео нашего заказчика из птичника с плотностью посадки 20 голов на метр квадратный на 40-й день выращивания. Прошу внимания. Птичник выращивания оборудование полностью автоматизировано, одна птичница обслуживает 2 птичника. Птицы 40 дней, через 2 дня в воскресенье ее будут прибывать. На данный момент в помещении находится 14 тысяч птиц. Полезное помещение составляет 690 метров квадратных. Таким образом, на квадрат на данный момент приходится более 50 килограммов. Состояние растения условиях и набор подстилки. Состояние периода чистое и половое. Проблемы птица активно, около 30% в настоящее время находится в кормовых аквариумах, остальные сидят в
то птица вялая, не ест, не пьет и не набирает вес. Посмотрите на фото. Цыплята спят в кормушках, остальные неактивны. О чем это говорит? Повысился уровень углекислого газа, и вместо того, чтобы есть, цыплята лежат. Но когда маленькие цыплята не набирают вес, это очень опасно. Почему? Смотрите на график. Если ваш бройлер не добрал 40 грамм в первые 7 дней, то при убое вы недополучите 400 грамм веса на каждой птице. А теперь умножьте 400 грамм на ваше поголовье и проанализируйте потери. Давайте на примере рассмотрим. При поголовье в 20 тысяч вы недополучите 8 тонн мяса с одной партии выращивания, а за год 48 тонн. И это только с одного птичника. Очень важно, наблюдайте всегда за поведением птицы. Первое фото. Слишком холодно в птичнике при посадке. Птица скучивается. Второе фото. Слишком жарко. Птица уходит от кормушек к холодным стенам. И в том и другом случае кормите хоть золотыми зернами, вы все равно не получите 300-400 грамм на финише. И одна из причин таких явлений – управление вентиляцией в ручном режиме, так называемый человеческий фактор. Человеческий фактор является причиной многих заболеваний птицы, в том числе он провоцирует развитие всем известной болезни асцит. Все знают эту болезнь, но не все понимают ее появление. Болезнь зарождается в первые дни выращивания птицы, а проявляется только на 3-4 неделе. Вначале вы видите, что птица растет, все хорошо, соответствует норме, и вдруг на 3-4 неделе начинается падеж. Ветврачи констатируют асцит. Плохая подготовка птичника, большие перепады температур в течение суток, повышенное содержание СО2, дефицит кислорода при посадке птицы могут спровоцировать асцит. И самое неприятное, что только может произойти, это внезапный массовый падеж птицы. От чего он случается? Птичница закрыла форточки, сторож отключил вентилятор, пропало электричество и никто никак не среагировал. Все это человеческий фактор. Птицеводческий бизнес не прощает ошибок. И согласитесь, доверять его ночному сторожу или птичнице как-то неправильно. Потому что если случится беда по вине рабочего, потери будут невозместимы. Не устану повторять, самая большая беда в птичнике – это человек. Часто, кстати, в Узбекистане мы слышим от заказчиков, в Узбекистане дешевая рабочая сила. Нам проще нанять 10 сотрудников, чем делать автоматизацию. Но не будем забывать, дешевая рабочая сила – это низкая эффективность и низкая ответственность, а цена ошибки слишком велика. Наглядный пример из практики. На слайде птицефабрика в Казахстане оборудована по последнему слову техники. Но посмотрите, человек настроил микроклимат в ручном режиме. Цыплятам холодно, они сбились в кучки, не едят, не пьют и не растут. Сами все видите. Как говорится, хотел как лучше, получилось как всегда. Однако, после перевода микроклимата в автоматический режим, спустя некоторое время, микроклимат наладился, цыплятам стало комфортно, они равномерно распределились по птичнику, стали активно под корм, воду и набирать вес. Вы это сами все видите на слайде. Итак, как был достигнут такой результат? Компьютер микроклимата Саграда управляет температурой, влажностью, содержанием СО2 и аммиака в автоматическом режиме без участия человека на основе показаний датчиков. Не носа, рук, глаз, ушей или еще чего-то, а именно датчиков. Тем самым исключает человеческий фактор. А теперь задумайтесь, кто и как контролирует и регулирует эти параметры у вас в птичнике. Для примера, с компьютером Саграда вам достаточно нажать «Старт», и он полностью автоматизирует процесс выращивания птицы.
управляет любой схемой вентиляции птичника, как с напольным, так и с клеточным содержанием бройлеров, кур-несушек и родительского стада. Учитывает показания не только внутренних датчиков, но и внешнюю температуру и влажность воздуха на улице. Часто мы слышим от заказчиков: у нас специфический регион, у нас слишком жарко, у нас автоматика не работает. Это все чушь. Ничего особенного в Узбекистане нет. Птичник с климат-контролем Саграда — это как самолет, которому все равно, какая температура за бортом. Задумайтесь на секунду. Вы в Ташкенте. На улице может быть плюс градусов. При наборе высоты температура резко меняется и достигает минус 60 градусов. При этом для пассажиров в салоне температура комфортная на протяжении всего полета. Точно так же и в птичнике. Вне зависимости от возраста птицы, погодных условий, снег, дождь или резкий перепад ночных температур, птице должно быть комфортно на протяжении всего периода выращивания. Давайте рассмотрим на конкретном примере. Птицефабрика с клеточным содержанием кур-несушек в Ферганской долине. Мы установили систему вентиляции, панели охлаждения PET-Cooling и автоматический климат-контроль. Какие результаты? В июле месяце, когда жара на улице была 42 градуса, за счет правильной работы системы вентиляции и системы охлаждения температура в птичнике была снижена до 26 градусов. Разница температур внешней и внутренней составила 15,7 градусов. А за счет нужной скорости движения воздуха птица ощущала температуру как нормативные 20 градусов. Я хочу еще раз заострить ваше внимание. Чтобы создать правильный микроклимат в птичнике, должен быть не только автоматический климат-контроль, но и качественная вентиляция, ее слаженная работа с охлаждением, правильная настройка и наладка оборудования. Чем лучше у вас будет микроклимат, тем больше вы будете зарабатывать. Качественное оборудование – это не роскошь, это ваша безопасность, прибыль и здоровый сон. Заканчиваю, да? Технологии, о которых я вам сейчас рассказал, это не какая-то новинка. Они используются уже давно в Европе и странах СНГ. Мы запустили много таких проектов в России, Беларуси, Казахстане и других странах, где птицефабрики повысили свои производственные показатели и, соответственно, увеличили свою прибыль. Для того, чтобы внедрить эти технологии в Узбекистане, мы открыли свой офис и склад в Ташкенте. На нашем складе представлен широкий ассортимент европейского птицеводческого оборудования, а также шоурум с образцами. Приглашаем вас в гости. Спасибо за внимание. Если возникнут какие-то вопросы, подходите на стенд, буду рад ответить на них лично. Спасибо.